Топливо Драйв – это усиленное, улучшенное, обогащенное топливо. Драйв сгорает в более полном объеме по сравнению с обычным топливом, что дает дополнительную мощность и динамику двигателя, а при неизменной манере езды – экономию топлива. Сеть АЗС Альфа Ойл сегодня выступает спонсором на соревнованиях по внедорожному спорту «Богатырские тропы». На данном виде соревнований все автомобили заряжены драйвом и топливом драйв. Партнером нашего мероприятия выступила сеть АЗС Альфа Ойл. Делитесь вашими впечатлениями о топливе Драйв в нашей группе Супертопливо ВКонтакте.